Всем привет, это Катя, аптечный гуру. Сегодня я расскажу, чем лечить влажный кашель. Это всем известное вещество амброксол. 20 таблеток. Причем рассмотрю оригинальный препарат, который стоит где-то 300 рублей, Лазолван. И очень много сейчас появилось дженерических препаратов амброксола. Они стоят от 30 рублей. Что делает амброксол? Он снижает вязкость мокроты и повышает двигательную активность мерцательного эпителия. Это нам дает более легкое отхождение мокроты, и кашель постепенно проходит. В таблетке содержится 30 мг вещества. Их можно с 6 лет уже давать по половинке таблетки 2-3 раза в день. С 12 лет мы принимаем целую таблетку 3 раза в день, но это всего 2-3 дня. Затем по одной таблетке 2 раза в день. Весь курс приема у нас составляет не более 5 дней. На курс у нас уходит 13 таблеток на 5 дней лечения. Обязательное условие принятия амброксола после еды с достаточным количеством воды. Кто-то может подумать, что это не важно, но нам нужно разжижить мокроту, поэтому воды должно поступать в организм достаточное количество. Сиропы амброксола можно давать детям с годика по инструкции. 15 мг вещества в 5 мл. До года уже назначает врач. В любом случае есть противопоказания, ознакомьтесь с аннотацией. Самый доступный это бронхорус, он 20 таблеток стоит 20 рублей. Также есть амброксол Татхим Фарм, 20 таблеток 35 рублей, озоновский 20 таблеток 38 рублей. Очень доступно, все действует, работает. Сама проверяла, постоянно покупаю доступные варианты амброксола. Эколаб делает сироп 100 мл 50 рублей. Также есть амброксол Борисовского завода, Алси, Разлекс, Канон Фарма, Акрихин, достаточно известные фирмы. Стоимость уже повышается. 20 таблеток, например, у Акрихина стоит 110 рублей. Амброгексал импортный. Амброксол 20 таблеток 110 рублей. Халиксол фирмы Эгис, это делает Венгрия, 110 рублей. Тораксол сделал растворимые таблетки амброксола, он повышает биодоступность. 10 таблеток стоит 130 рублей. Также очень известный препарат амброксола Амбробене. Он существует в таблетках. Раньше был в капсулах пролонгированного действия, сейчас есть в сиропе и в растворе, который можно пить внутрь, а также дышать в виде ингаляции для лечения кашля, тоже детям и взрослым. Оригинальный препарат амброксола Лазолван. 50 таблеток стоит 300 рублей. Есть в виде раствора 400 рублей, который можно пить внутрь и для ингаляции. Сироп 250 и капсулы пролонгированного действия один раз в сутки. Пьются 250 рублей. Смотрите мои видео о том, как защитить себя в осенне-зимний период, о витамине D3, С, противовирусных лекарственных препаратов. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Крепкого здоровья. Всем пока.